Ребята, всем доброе утро. Мы проснулись, покушать садимся. Вот. Сейчас уже скидываем влог, который смотрели вчера, 13-й. Скоро пойдем на собеседование. Что у нас еще? Доброе утро! Вот теперь можно сказать, что доброе утро. Вот, скидываем влог, идем на собеседование. И что у нас потом уборка? Я уже подмел. Сейчас покушаем, помою полы. Помоем, поубираемся. А потом Да. вечером что? Не знаю, посмотрим. Посмотрим, что еще. Может, куда-нибудь и выйдем, а может и нет. Потому что мне Ну, кажется, что холодно. дождь будет. Мне кажется, просто очень холодно будет. У меня-то, в принципе, есть здесь куртка, если что. У тебя нет. А у меня нема. Не, ну у меня кофта есть, это без разницы, нормально. Ну, в принципе, у меня тоже кофта есть. Нет, Ну я вот. кофту одену. А у нас все в куртках ходят. Да. Я только что выглядывал, все в куртках поголовно. Все, всем приятного аппетита, кто будет кушать. Приятного аппетита. Да? Уходит на собеседование, говорю, будущий муж. Да? Да. Переживаешь, нет? Переживаешь, нет? Нет. Что, первый раз, что ли? Ну, главное, чтобы все нормально было. Что здесь за полоса. Там футболка сложилась, и полоса на кофте образовалась. Нормально? Да. Так. В общем, приходишь, обзваниваем торт хозяина, да? Что еще? Убираемся. Ну, покушаем сначала, да? Потом будем все уже. Посмотрим, я пока не хочу. Ну, придешь голодный, уже будешь, уже надо покушать будет. Ну, может быть, да. Надо поубираться, все помыть, потому что вообще... Даже эту дверь надо подраить. Да, Ага. сделаем сегодня, я почищу все. Это будет все. Ты, может, пока будешь там пыль вытирать тут где-то. А я почищу все. Я все буду делать сейчас. Полы помоем, может быть. А потом уже будем все остальное вычищать. Я пока тут так. Это не так. Вот туда вот поставь за угол, чтобы они не мешали эти обувь. Я Туда просто... вот за угол. Не, я Поставь. понял, я думал, видишь, я все по сторонам, чтобы там помыть потом. А, Пусть пока так так а здесь постоит. тоже надо будет мыть, Зай. Туда наверх все положи. Подвинь шляпки, туда наверх положи. всё. Я подмел, потому что... Угу. Так, все, общем, всё, я давай. побежал, давай. Удачи, Зайчик. Закрывайся, спасибо. Дай поставим тебя красиво. Не пришли нам сегодня вещи. Мы вот так вот оделись. Презентабельно хоть как-то. На Хоть- улице, хоть на как-то. улице холодно, хорошо, что холодно. Да, И хорошо, что кардиган холодно, взял. слушай, Хорошо, да. что кардиган взял. Мгм. Потому что в жару с кардиганом бы не пошел, а футболки идти на собеседование Ну, не да. хотела. Все, давай, удачи, позвонишь. Потому помните, я вчера говорила вам о том, что я хочу попробовать это средство от накипи. Потому что иногда вот так вот бывает. И надо просто попробовать, получится или не получится. Сейчас попробуем. В общем, надо залить и поставить кипятиться. Потом 3-5 минут подождать и смыть водой. Потом посмотрим, что получится. Я только что вылила это средство, помыла, сполоснула водой. И что я вам хочу сказать, что потрясающий эффект. Я даже не ожидала, что действительно так будет хорошо. Ребята, как вы уже поняли, накипь удачно сошла. То есть ничего, никакого налета не осталось, все прекрасно. А вот я жду моего жениха домой с собеседования. Вроде бы как все успешно, теперь с понедельника будет стажировка. Вот это все, что тарахтит, это у нас трамвайные пути так ездят. Ну, точнее, трамвай-то ездил по трамвайным путям, а нам отдает, потому что мы на первой линии трамвайного пути. Вот так вот. Сходил? Ну да. Ну что? Нормально? Да. Ходили. Сейчас кто-то будет делать шоколадный тортик. Ты хоть хороший взял? Естественно.
Молодец. Холодно на улице И вообще. сколько вышло слушай. же? Я не знаю. Не помню. А где чек? Написали, хапайте першу можливість, що трапиться. Да? Да. Это к чему интересно? К твоему собеседованию? Наверное. Ну, как бы все понравилось. На второй? Да. С понедельника обучение. Мгм. А со скольки до скольки обучение должно? По 2-3 часа сказали, 4 дня где-то. По 2-3 часа всего лишь. Угу. Ну, я такой, что пораньше начать, блин, сидеть вот это. Лучше. Кушать. Пошли. Я хочу есть, я голодный. Так а я что, блин, у тебя Я вообще? очень голодный. Будешь такое кушать? Сейчас я тебя съем. Будешь кушать такое? А если я скажу У тебя нет? такие руки Если я скажу нет? холодные. Ну, значит, иди в ресторан, пожалуйста. Так, ребята, мы будем сейчас готовить шоколадный торт. Вот. Можем сделать постный, а можем сделать обычный. Но мы постный делать не будем, поэтому сделаем обычный. Что нам нужно? Какие нам нужны ингредиенты? Значит, нам нужно 4 яйца, мука, у меня пшеничная, потому что на другой муки может не так получиться. Вот, муки нужно 500 грамм. Дальше что у нас? 3,5 сахара стакана белого, обычного. Так, сода. Соды нам надо 1,5 чайная ложка. Разрыхлитель нам нужен тоже 1,5 чайной ложки, ну, то есть 1,5. И молока 2,5 стакана, то есть потом еще надо растительного масла полстакана, ванильный сахар или просто ванильный экстракт. Наверное, 1 пакетик где-то. Несмотря тоже что. Если это будет ванильный сахар, то, наверное, 1 пакетик. Если ванилин, то лучше поменьше брать. Так, дальше какао 6 столовых ложек и масло сливочное, кстати, надо его принести, 250 грамм. Так, это у нас глазурь шоколадная, которую мы сделали. В общем, мы добавили туда 50 грамм масла и все это на огонь до того, как она растопится, чтобы была вот такая вот жиденькая. Быстренько глазурь всю выливаем, вышкаребываем, все быстренько делаем. Так, это у нас не все еще. Так, я попросила чайную ложечку, спасибо, оператор. Короче, в общем, все это быстро размазываем, пока она не застыла, ребята. Шоколадный тортик наш. Супер. Да? Да. Красиво смотрится. Круто. Такой, ребята, получился у нас тортик. Да, вот такой вот тортик. Всем приятного аппетита. Смотрите, какой он красивый по краешку. Тебя фокусирует? Да. Смотри поближе. Вот такая вот красотень получилась. Я вот именно вот такой вот делаю первый раз. Я до этого делала так, что у меня все ингредиенты входили именно в сам пирог. То есть мне не было, что я разрезаю, делаю коржи, что я добавляю крем заварной. У меня был просто сочный торт, но без крема. И был с глазурью. Глазурь делаем домашнюю. Можно брать покупную, но вкуснее, когда домашняя. И вот она сейчас застынет, и будет очень красивый тортик. Приятного аппетита. А у меня мой любимый почти муж, жених, прошел собеседование, это ему тортик. Поздравляю. Спасибо. У нас самый больше любит всего шоколадные коржи. Торты. Это да. Все шоколадное. Это да. А я кокосовый люблю. Буду тоже делать на днях. На днях будем делать кокосовый торт. Да. Запишу рецепт. Девочки, кто любит кокос баунти, это просто райское наслаждение. Что тебе для этого торта понадобилось? Расскажи. Боже мой, для этого торта мне понадобилось. Сейчас я потому что не вспомню, потому что куча всего для крема было. Но в сам торт у меня был 2 яйца для бисквита, мука 2 стакана, сахара 2 стакана, соды 1,5 чайной ложки, разрыхлителя для теста 1,5 чайной ложки, молоко 1 стакан, масло растительное полстакана, ванильный
сахар 1 пакетик, кипяток 1 стакан и какао пол столовой ложки. Нет, подождите, какао у меня 5 столовых ложек. Так, крем заварной, который я разрезала, корж влила. У меня вышло, получается, мука 2 столовые ложки, 2 яйца, сахар 1 стакан, молоко 1 стакан и 200 грамм сливочного масла. И для глазури у нас потребовалось всего лишь молоко 1 столовая ложка, какао 2 чайные даже ложки, совсем чуть-чуть, сахара 4 столовые ложки и сливочное масло 50 грамм. Такая вот у меня золотая жена. Да, так что всем приятного аппетита. Делайте. Приятного аппетита, ребята. Мы уже убрались. Пока Карина готовила тортик, я убирался. Помыл. Я тоже успевала убираться. Ну да, и Карина чуть убиралась. Я помыл полы, повытирал все шкафы. Все, в общем, почистил. Молодец. Поубирал. Поэтому мы сейчас садимся кушать. Мы заслужили. Да, садимся кушать и будем уже ложиться спать через пару часиков. Да? Да. Сейчас отдохнем немножко. Да, чуть-чуть еще отдохнем еще. Ага. Полежим. Может, что-нибудь посмотрим, да? Да. Сейчас подумаем. Да. Так что, ребят, всем спокойной ночи. Всем пока-пока. До завтра. И всем пока-пока. Ой, какой он внутри. Супер, супер. Боже, все супер. Я довольна.